Ну, что можешь сказать об игре, что получалось, что не получалось, плюсы и минусы? Получалось все довольно-таки неплохо. Команда соперник не понравилась, как играла. Это откровенный uh -huh. антифутбол. Вынос мяча, больше ничего не видели. Последние 10 минут уже играли чисто в ноги. Uh -huh. Не понравилась игра, первая была намного ярче. Uh -huh. Ну как проходили события матча? Пропустили гол пытались отыграться к концу первого тайма, отыгрались 1-1 и потом смогли забить 2-1 и уже потом удержали. Были моменты, можно было больше забивать, Ну, это футбол и маленькие ворота, иногда не попадаешь. Что можно сказать ты об Игра получилась насыщенная. И с нашей стороны, можно сказать, куча моментов, куча возможностей было забивать. Соперник, в принципе, за всю игру не создал абсолютно ничего. Мы допустили до ошибку в защите, пропустили необязательный гол. После этого побежали отыгрываться. Слава Богу, что получилось, но было очень много небилизованных моментов. Пенальти не забили, штанги. Главное, что выиграли. Что можно сказать? Две индивидуальные ошибки в защите. Счет 2-0. В принципе, такая... Шо вы проигрываете? А, вот не похоже на вашу команду, второй раз подряд. Ну, у всех команд спады бывают, mm -hmm. подъемы, что никто не застрахован, к сожалению. Mm -hmm. Еще во втором тайме надеемся еще, преподнесем пару сюрпризов. Что такое в первом тайме делала команда Форца, что она выглядит намного лучше? Ну, Реализовывает свои моменты ребята у них, хорошие нападающие, заслуженные. Mm -hmm. всегда умеют побороться за мячи, там с максимумом выжать, с каждого момента. Вот mm -hmm. имеем такой счет. Mm -hmm. Тебя называют Шевченко в команде Ника. Соответствуешь ли ты этому? Как ты считаешь? Нет, Шевченко уже закончил карьеру. Угу. С кем бы ты себя проассоциировал? Я? Даже не знаю. Тяжелая вопрос. Хорошо, скажи, просто, как сегодня сыграла команда Ника? Какие у тебя впечатления от матча? Сыграли достаточно уверенно. В первом тайме не могли забить быстрый гол. Ну, получилась небольшая заруба, первые 15 минут, и потом забили первый гол, команда э, в сразу раскрылась, и второй, ну и там, грубо говоря, команда немного посыпалась. Команда крепкая, борется, прессинговала нас, но класс игроков Ники намного выше, и счет по игре 6-0. Ты доволен результатом, доволен своими голами? Я не забил гол, я получил небольшую травму. А Командой, конечно, доволен. Игроки сильно сыграли, очень не расслабились, то есть забили первый, второй, не стали в защиту, а продолжали атаковать. Там вылилось большое количество голов. Ну и такой еще вопрос, скажи, пожалуйста, самый красивый гол в этом матче. Первый гол, скорее всего, забил головой наш игрок, не побоялся пойти в мяч, почти уходил уже э, в аут, он не побоялся и забил ближний угол головой. Ну, хороший был. Угу. и ну такой вопрос, немножко может э, с подковыркой. Переживаешь ли ты за команду Спарта? Ну, переживаю, но так как сейчас мы соперниками стали, то я больше переживаю за команду Нику, потому что хочу с ней добиться... Ну я имею в виду, когда играет команда Спарта, у тебя какое больше желание, чтобы она проиграла или все-таки выиграла? Ну так как сейчас мы соперники, то желание больше, судя по сегодняшней турнирной таблице, то я не болею против Спарта, но, конечно, конечно... Спасибо, продолжать не надо. Тем нормально как бы? Скажи, ты Юру поддерживаешь еще? Юру? команде Ника. Ну как? В команде Ника, да, поддерживаю, конечно, мы все держим кулаки за него, очень рады, что он сыграл и раскрылся с лучшей стороны, то есть с партии он больше брал инициативу на себя, бежал куда-то, а действительно человек раскрылся, добавил, очень рады за него. Юра, наверное, стал самым громким трансфером этого сезона? Я думаю, да, то есть, да, причем ушел очень гордо, рады за него, вот. Тяжело, 2-0 выигрывали, 0-2, второй тайм проиграли. Что можно сказать, довольны результатом или нет? Да, результатом довольны, игрой довольны. Без замен сегодня сыграли, было не очень легко. 2-2, ладно, мы не боремся за первое место, мы хотим получить удовольствие от игры, мы это делаем. Uh -huh. Мне немножко судья не понравился, судейство. Немножко не уверена, может он первый раз как-то. Uh -huh. Спрашивать решение у команды соперника, это uh -huh. судить просто не круто. А если взять по-спортивному все-таки, где вот вы чувствуете, в чем вы смогли переиграть Альянс, а в чем Альянс переиграл вас? Альянс больше держал мяч, они более техничные. Ну, мы просто давно играем, больше 10 лет вместе. Друг друга знаем, мы то друг другу помочь и поддержать. Знаем сильные и слабые стороны каждого из нас. Кто-то mm -hmm. может бегать, кто-то не может. Кто-то может стоять, выжимаем каждого по, по максимуму. Mm -hmm. Стараемся добиваться результат. В середине турнира таблицы мы сейчас укрепились для неплохо. Угу. Ваша команда сыграла 2-2, что можно сказать? Что? Ну соперник такой был бегающий. И, э резкий очень. Тяжело было играть. Ну, два гола мы первые забили. во втором тайме без замен играли. Было тяжело бегать, весьма тяжело. Все вон, старики у нас бегают. Мы сели все в защиту и потом пропустили два гола. Ну, команда собралась. Я забила нам. Во втором тайме два гола. Mm -hmm. Один не раскатали по флангам и забили, а второй уже рикошет. Там mm -hmm. нападающий пяточку подставил, тоже так забил. Mm -hmm. Ну, а так, вроде бы, слава богу, что нормально сыграли. Команда сильная. Это хорошая игра была. Mm -hmm какие у тебя впечатления остались от игры? 2-0 первый тайм горите, 2-0 второй тайм ведете. Вот в целом, ну как лучше что можно сказать о матче? Что вам первый тайм обидно. Не успел вратарь на начало игры, поставить полевого. У нас третий игру начинает полевой. Оборот, тяжело бороться за чемпионство. Вот. Э -э два гола. Вернулся вот. вратарь, больше уверенности стало. Ну, первый там не вышел, побежали во втором. То есть, то, на, желание, на желание выиграть. <плес> mm -hmm. <плес> хорошо, <плес> Шумочка, это сегодняшняя мы... да. выглядит. Ну, Неплохо я... играем, но типа, наверное, мы играем, как мы всегда, просто подредаться, что по всему, пробует без без новую без команду, без поэтому без у, у нас получается. Ну, за счет чего выигрываете и побеждаете с этого забили в первом Как всегда, за счет командного духа, любой тебе скажет. на самый высокий командный дух в мире. очень давно 9 лет отпраздновали. На десятый или мужик. Как сказать первому первом тайме? 4 мы проигрываем. Что не получается? Ничего не получается. Всем связано? тем, что куча новых людей, и для них очень привычно играть так, на таком поле. Uh -huh. Мы привыкли к этому самому кочкам, к всему, и взаимопонимания при этом не остается, но так. Uh -huh. Ну, второй тайм, как может быть лучше? А, думаю, да. Uh -huh. а, как сегодня сыграла Ника? 6-6-0, спокойно выиграли. Вообще никаких проблем Ему, да, вот, не было. Большого проблем не удара за матч, матч не донесла. Все спокойно, уверенно без каких-то нервов. Хорошая победа на классе. Угу. То есть победа далась легко или немножко пришлось да. приложить усилия? Ну, поначалу, в принципе, было сложновато, потому что команда сразу же, пять человек стала в защиту, а потом, когда мы забили один и сразу уже второй гол, то есть, они начали пытаться выходить со своей штрафной, потому что нужно было забивать. И напоролись еще на, на, на контратаке и получилось. Часы. Удалось ли тебе посмотреть матч Банка-Легион? Да. Э, ну, пару слов об этой игре. Достаточно Может, равная это... игра, Легион на самом деле удивляет, они поднабрали, вот. И я думаю, что матч должен был заканчиваться в нишу, но вратарь что-то придумал такое у Легиона, начал обыгрывать игроков Банка, и в итоге перехватили матч, uh -huh. но ну, в принципе игра была достаточно интересная да, и «Легион» хорошо себя проявил, uh -huh. молодцы. Что uh -huh. можно сказать о матче? Ну, не очень у нас проходит матч, потому что мы привезли три состава, из них мы знаем только четырех человек, и поэтому мы сейчас просто пробуем, кто как играет и кто где может играть, поэтому немножко теряемся, и не очень сложно играем, поэтому проигрываем. Uh -huh. Все-таки ребята играют надолго, Состав и не знаю, куда двигаться и Спасибо. Ну, что можно сказать? на удивление игра выдается очень легкой, можно сказать. Возможно, команда противника не настроилась, ребят много приехало. Вот. Ну, счет по игре, в принципе, мы полностью переигрываем считаем. В то же время, команда соперников, я думаю, тоже может получше сыграть. У сегодня двумя Что можно сказать об игре? Вот как получилось? как не получилось в этой игре у вас получилось практически все то что ну как бы планировали до игры все получилось все ну есть некоторые нюансы некоторые моменты когда uh -huh. судья был неправ но ну, опять таки uh -huh. как говорят судья всегда прав поэтому вся вина в команде uh -huh. я, ну самый хорошо. яркий момент для вашей команды был какой я да второй, первый гол, когда 1-0 мы выиграли контролировали полностью uh -huh. игру ну, увы, к сожалению, ошибка вратаря привела к голову, который потом впоследствии стал решающим. Ну, на мой счет. Uh -huh. Там уже такое. Ну и команда Голливуд молодцы. Есть, конечно, тоже некоторые моменты, когда можно было, ну, немножко неспортивное поведение, за которое можно потом было бы подойти и извиниться. Но раз они почитали так, значит, не было видно. Uh -huh. Ну, мое мнение, ну, мнение команде Голливуд и Прежним – хорошие ребята опытные такие, ну, все равно я считаю в этом году первое место им как бы, ну, еще рано. Uh -huh. Это мое личное мнение. Uh -huh. Что можешь как сегодня писать игру? <связать> <Да>. <связать> Слабая сильная команда с сегодня, они после фура были сильнее. Мне кажется, им помешало то, что их было 15 человек. Было бы меньше человек, у них шла игра намного лучше. Угу, mm -hmm. сегодня бы. Так что я думаю, что именно того. Удивился, Лид, я думал, будет посильнее. Mm -hmm. Такое так, вот. Как бы твоя игра вот команды, как опишешь? Твоя игра полностью разочарована, не удалось забить. А команда, слава богу, четыре раза забили, то есть взяли два раза подряд. Mm -hmm. Это хорошо, наконец-то выходим из той глубокой ямы, в которой оказались. Mm -hmm. Поэтому, слава богу, что пока везет. Mm -hmm. везет. Ну, дай бог, тогда, дальше он держался. Салют тоже пожелаю удачи. Mm -hmm. Думаю, никак. Спасибо. Пожалуйста, ты наблюдал за твоей игрой, пяткой посы, у тебя были стопроцентная реализация. То есть все пасы, которые ты давал пятки, Он они достигли. Этом поле. Да. Второй Очень вопрос, так же гол ты забил, да? да? Поборолся до самого конца. В целом, то есть твоя игра была хорошая. Что ты можешь сказать Спасибо. о игре команды? Мы не соироны вообще. У нас все впереди. Каждый игрок будет лучше, лучше играть это у нас, так сказать, проба пера. Да. Да, в дальнейшем будет по-любому лучше. Вот взять из двух игр, которые вы сегодня играли, да, одну вы играли в Спарты, вторую играли в встречной. Где больше все-таки понравился матч? Обе не понравилось. Обе, да? Да, одинаково. Но, тем не менее... Ну, какая команда сильнее, Тречная или Спарта? Ой, сейчас сложно судить. На второй игре мы все уже подустали. Поэтому... На второй тяжелее играть, конечно. Но мне кажется, вторая все-таки посильнее первой. Угу. Спасибо большое.